Збірна України у рамках підготовки до чемпіонату Європи 2024 зіграла в нічию з господаркою прийдешнього турніру збірної Німеччини. Цей гідний результат був здобутий на території суперника на очах багаточисельної армії німецьких фанатів та українських біженців. Звитяги наших футболістів завжди збуджують російських вболівальників і змушують їх строчити коментарі в інтернеті. А позитивний результат з однією з найсильніших збірних світу, як ви розумієте, дуже сильно підпалив п'яті точки за зомбованным росіянам. Як завжди у цій Рубриці, ми зараз почитаємо коментарі не тільки від зомбаків, а й від адекватних росіян, але їх за традицією значно, значно менше. Більшість тепер чекає провалу України на чемпіонаті Європи. вважає, що футболісти мають бути на фронті, як завжди, шукає якусь змову і демонструє різними іншими прикладами свою тупість та ненависть. Підпишіться на, Підпишіться. Підпишіться на... Миколу Хайту Микола Хайту. Та поставьте поставте вподобайку. Да Слава Украине! Слава Украине! Он же Саша Ялта пыше. А почему их не мобилизуют? Поздравляю с победой! И тут снова вылезается и Саша Ялта. А по чому українські футболісти не на фронті? А після окончання євро Україна ще буде? Наступний коментатор ставить дуже цікаве питання: Росія коли? Друзі, напишіть у коментарях, як думаєте, коли грає Росія. А далі вже типові коментарі від Слабоумних, коли ми досягаємо успіху, про буцімто договірняк. Як договаривались, Пакет помощи. на шарика обожают пролезть. Недонародность. На фронт этих недофутболистишек нужно выпнуть. А далее читу то сарказм вид комментатора, читу то его видирванность вид реальности. Да, футбол в Украине отстает по сравнению с нами. Ну а далее очевидно клиника. Ого, нацистов уже в футбол пускают. Интересно, кто ж там за салоедов играет? Походу, поляки. Цікаво, що напише це опудало, коли дізнається, що наступний матч вже 7 червня збірна України зіграє саме проти Польщі. У наступного коментатора розуму вистачило лише на одну літеру З. Ще один повод випрашивать бабло. Ехали би родину защищали. Молодці, що тут скажеш. Браво! Хах, ха, що і в футбол играти успівають. Один хуй з групи не вийду, так що все равно. у них же война. Как они играют вообще? На це бачимо вит поведи. У тебя тоже война, но как ты строчишь комменты в ВК? Надо уметь, а не только в бункере сидеть, как некоторые ху. И тут вылезают просоченные ненавистью русские. Это ты про наркозелю, который возле хромакея постоянно видосики после дозы записывает? Ха-ха, Играют не на территории Хахандии. А тогда, стоит признать, свинья хоть и не чистоплотное животное, но мясо у них вкусное. А я считаю, что ее должны отстранить, так же как и Россию от всех турниров. Либо верните Россию к спорту международному, потому что спорт вне политики. Глупцы, Украины скоро не будет, а вы так яро защищаете этих олухов. Поздравляю сборную Украины и Сергея Реброва с отличным результатом. А футболистов тоже забронировали, как и депутатов с клоунами. Наших запретили, зато Украину. Сборную Украины ждут в окопах на мясо, а не болтается на евро. На це надей шла непогана видповедь. Ты бы подумал о том, что ждет тебя. Спорт вне политики. Молодцы, ха, Вперед. Ну а дали комментар на 10 тысяч IQ. Еще Ванга предсказывала, что такой страны, как Украина, не будет. Она разделится на пять частей. Пророк Жериновский говорил, что выборов в 2024 году не будет в Украине и что ее земли уйдут в пять стран. На свою историческую родину. Польша, Львов, Лемберг, Румыния, Бессарабия, Венгры и Австрия, бывшая Австро-Венгрия, вообще всю западную Украину заберут. Россия, Крым, Донбасс. Все, что предсказывал Жириновский, сбывается. Так что пусть продолжают и дальше играть в футбол. Бельгия порвет Украину на чемпионате Европы. Неплохо смотрелась Украина, учитывая силу соперника, но надо добавлять. Резерв немцев укатывал весь матч. Отскок. Пипец, они еще и в футбол играют. Их там прямо с поля не мобилизуют. Такое ощущение, что уринцам все помогают. И в футбол они играют, Германия ничего не может с ними сделать. Прямо смешно. И в клубы европейского уровня их пихают постоянно. Странно все это. На цей я так сподеваюсь саркастично відповедь бо якщо це не сарказм, то це клиника. Это все франкисты. Подмяли под себя Ла Лигу и в знак солидарности с украинским режимом возвели Довбиков бомбардиры всея королевства испанского. Политически неверно немцам обижать Украв. Ничего себе у сборной хах... легиончиков. АПЛ, Ла Лига, Бормут, Эвертон. Так, это вам не сборная России, яка майже полностью складывается из футболистов, что играют только между собой у песочнице российского чемпионата, який изолированный от международного футбола. Куплен матч. Репетиция финала Евро. Нацисты прошлого сыграли с нацистами настоящего времени. Нацисты в РФ с буквой Z. Не путай освободителей с нацистами. Охуенные освободители освободили людей от домов. Так ты посмотри на ху... Они этим еще начали заниматься в далеком 2014 году. Начали бомбить мирное население. А ты мне тут что-то рассказываешь. Вы 10 лет домбили бомбас. Одни пи... сыграли с другими в ничью. Такой заголовок должен быть. Зинченко плакала. И тут проплатили б... В... А зараз единый комментар за анализом игры, який им не довелось побачити. Хороший матч получился. Сборная Германии давила почти весь матч, а Украина старалась играть на контратаках. Огромное количество ударов у немцев ушло на трибуны, связано наверняка с экспериментальным составом и спешкой. Но можно отметить хороший прессинг сборной Германии. В некоторых моментах откровенно повезло Украине. Пару ударов вытянул Трубин. Опять начудил Нойер под занавес матча, когда вышел в поле и потерял мяч. Украинцы забили, но Довбик оказался в офсайде. Здесь есть над чем подумать тренеру сборной Германии. Де є тренеру України матч подкинул мислішок. На євро буде сложна противостоять мочним топ зборним. Друзі, напишіть у коментарях свої прогнози щодо того, як виступить збірна України на прийдешньому євро. Буде цікаво почитати. Ну і якщо вам подобається ця рубрика і ви хочете допомогти мені з просуванням, то для цього достатньо всього лише поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Завдяки цьому YouTube пропонуватиме відео іншим глядачам. Також в описі та коментарях будуть посилання на мій Instagram та Telegram. Дякую всім за перегляд. И слава Украине!